Сколько коштує открыть клининговый бизнес в Америке? Розповідай. В принципе, наверное, нисколько. Мне тоже так кажется, потому что наша одна ученица, с которой мы снимали подкаст, она говорит, я взяла ведро из все, что у меня было дома, пошла до клиентке и начала прибирать. Это для человека, который только приехал в Америку и хочет начать ну, сам лично убирать. Ну, Если мы про предпринимателя, который приехал в Америку и хочет это начинать на уровне бизнеса, то я скажу, что на открытие компании, закупку комплекта оборудования, все, что нужно для уборки, это около тысячи долларов. Доброе что входит в тысячу долларов, расскажи. Ну Элементарно, это самая большая покупка, это наверное, пылесос, дальше сумка со средствами, это будет уже в районе где-то 400 долларов. Дальше нужна элементарно на бюджет на первую рекламу хотя бы 100-200 долларов в неделю, плюс нужно на открытие компании, по-моему, 160-200 долларов, вот вам уже около 800, плюс какие-то еще расходы, не знаю, на бензин, на остальное, вот получается около 1000 долларов. Вот вам цена, видите, начинаете в Мерсе бизнес просто за 1000 долларов, маете клиентов завтра значительно дороже, просто за свою прачу, Починайте.